Все попрощались с покойной и стали закрывать крышку гроба. И вдруг, среди общего рыдания, послышался тревожный собачий лай. Это лаял и вырывался пес Гром, пытаясь освободиться из рук мальчика. Ничего не понимающий ребенок отпустил щенка на землю. Тот изо всех сил, на которые был способен, помчался к гробу, гремя своей колясочкой по земле. Эта история произошла в прибалтийском поселке. Вадим и Катя жили с родителями. Дом у них был небольшой, но уютный. Возле дома стояла аккуратная беседка, садовые качели, на которой Вадим с Катей любили сидеть в обнимку и смотреть на подрастающего сына Богдана. Тесть с тещей не то чтобы недолюбливали Вадима, скорее, никак не могли к нему привыкнуть. Дочь, зная своих родителей, старалась не вступать лишний раз в споры. И ее отец, зная вспыльчивый характер жены, предпочитал промолчать. Екатерина работала продавцом в сельском магазине, а Вадим трудился на железной дороге. Зарплаты, конечно, желали оставлять лучшего, поэтому призрачная мечта молодой семьи о своем доме никак не становилась реальностью. Однажды поздним летом Вадим пришел с работы и сделал заявление о том, что уходит с работы и собирается уехать с группой ребят за границу на новую работу. Несколько секунд Екатерина удивленно смотрела на Вадима, а потом начала плакать, ведь не хотела оставаться одной с ребенком без мужа. Вадим сказал, что у них нет другого выхода. Сын Богдан растет, скоро в школу пойдет. Да и у родителей сидеть на шее надоело. Пора уже собственный дом строить. Вечером на семейном совете семья согласилась с Вадимом. Следующим вечером произошло событие, которое в дальнейшем повлияло на всю жизнь этой семьи. Однажды вечером, возвращаясь после прогулки с друзьями, Богдан принес домой серый и грязный комок шерсти. Когда мальчик аккуратно положил его на пол, все увидели, что это щенок. Грязный, худой и весь дрожащий от холода или от страха. Бабушка закричала, чтобы мальчик отнес щенка туда, откуда взял, и быстро руки помыл. А дед сказал, что сам сейчас отнесет его туда, откуда мальчик принес. Ребенок быстро схватил щенка на руки, прижал к себе и сказал, что никому его не отдаст. Тут Екатерина с Вадимом вернулись домой. Разобравшись, что к чему, родители принялись уговаривать ребенка отдать щенка. Мотивировали тем, что собака может быть больная. Но малыш начал упрашивать родителей, говорить, что щенок пропадет без них. Он смотрел на родителей такими умоляющими глазами, полными слез, что их любящие сердца растаяли. Под радостные крики Богдана Катя пошла купать щенка. Он оказался очень худым и слабым. Его задняя часть совершенно не работала, лапы просто волочились по земле. Вадим спросил у сына, где его старый игрушечный самосвал. Сказал, чтобы Богдан принес игрушку ему. Сейчас они будут мастерить инвалидную коляску. Щенку дали имя Гром. Мама смастерила специальные подушки, чтобы Грому не давила коляска, и ремешки для фиксации. Когда на щенка надели эту колесницу, то первую минуту он не смог пошевелиться, привыкая к новым ощущениям. Затем потихоньку начал двигаться. Вскоре Вадим уехал на работу. Жизнь семьи вернулась в обычные будни, которые скрашивали вечерние разговоры с Вадимом по телефону. Дедушка с бабушкой все же недолюбливали щенка, особенно дед, которому грохот колясочки мешал спать. Но Гром оказался довольно смышленым псом. Все время он проводил с Богданом и его мамой, зная, что в это время он находится под бдительной охраной, и никто его не обидит. А когда их не было, он тихонько укладывался под кроватью Богдана, чтобы его не слышали. Но где-то месяца через 2 после отъезда Вадим не вышел в назначенное время на связь. Катя успокаивала себя, что это просто какие-то неполадки со связью. Но спать легла с беспокойными мыслями в голове. На следующий день повторилось то же самое. Молодая женщина не находила себе места. Родители как могли пытались ее успокоить, они пытались найти какие-то объяснения отсутствия связи. И вот вечером раздалась знакомая мелодия мобильного телефона Екатерины. Она схватила телефон и стала кричать в трубку, называя имя мужа. Потом несколько секунд стояла молча, пока телефон не выпал у нее из рук на пол.
а она упала рядом на диван. Мать, не понимая, что случилось, подбежала к дочери, ее глаза смотрели в никуда. В это время отец поднял лежавший на полу мобильный телефон и закончил разговор. Затем обратился к своей жене с мрачным и серьезным видом, сказал, что у них горе. Оказалось, Вадим и еще его 2 товарища погибли от несчастного случая. Домик, в котором жили 4 рабочих, был оборудован устаревшими обогревателями. Случилось замыкание, начался пожар. Из 4 рабочих выжить удалось только одному. Он позвонил из больницы по номеру, который оставил Вадим. Теперь жизнь семьи потекла по бесконечной реке проблем и невзгод. За все это время Катя не проронила ни слезинки, хоть мать и уговаривала ее поплакать, чтобы выплеснуть свое горе, которое накопилось у нее в душе. Казалось, что Катя совсем ничего не слышит. Богдан со щенком на руках бывало подходил к маме и обнимал ее, как прежде. Но никакой реакции с ее стороны не наблюдалось, и ребенок перестал навязываться. Родители пытались вернуть дочь к жизни, возили по разным врачам. Но все говорили одно и то же: сильное нервное потрясение, нужно переждать, прописывая все новые и новые лекарства. Катя сильно похудела. Она все время или сидела, или лежала, смотря в одну точку. Родители смирились с такой участью дочери, потому как раскисать они не имели права. На их попечении оставался внук, будущее которого теперь зависело от них. Однажды родители обнаружили свою дочь бездыханно лежащей посреди комнаты. Родители в ужасе бросились ее спасать. Вызвали врачей, которые ничего не смогли сделать. Они только зафиксировали смерть. И снова волна горя захлестнула так недавно благополучный дом. Соседи перешептывались, что их кто-то проклял. Все говорили, что Катя не смогла пережить смерти мужа и ушла к нему. День похорон Кати был страшен в своей скорби. Черные от горя родители, маленький сын, который уткнулся лицом в шерстку щенка. Казалось, мальчик только в своем друге сейчас мог найти утешение. Все попрощались с покойной и стали закрывать крышку гроба. И вдруг, среди общего рыдания, послышался тревожный собачий лай. Это лаял и вырывался гром, пытаясь освободиться из рук мальчика. Ничего не понимающий ребенок отпустил щенка на землю. Тот изо всех сил, на которые был способен, помчался к гробу, грохоча своей колясочкой по земле. Подбежав, щенок попытался подпрыгивать на гроб и еще сильнее лаять. Работники ритуальных услуг отгоняли щенка, но тот не сдавался. Маленький Богданчик закричал, что гром не успел проститься с мамой, пусть сделает это. Родители с тяжелым сердцем разрешили открыть гроб дочери. Как только крышка была снята, к своему ужасу и изумлению, все присутствующие увидели, как дрогнули ресницы Кати. Раз, другой, третий, а потом зашевелились губы, как будто она пыталась что-то сказать. То, что случилось потом, словами не описать. Кто-то бился в истерике от ужаса, нервно крича. Кто-то вообще плюхнулся в обморок. Самые стойкие ринулись вызывать скорую. Что при этом испытывали родные Кати, передать невозможно. Это была смесь ужаса и радости одновременно. Радости от того, что их дочь осталась жива, а ужаса от того, что чуть только что сами ее не похоронили. Позже, когда все страсти улеглись, приехала скорая, забрала Катю в город. Врачи сделали обследование. Оказалось, что организм молодой женщины был настолько истощен, что ее мозг был сильно переутомлен стрессом и избытком успокоительного. Метаболизм замедлился, Катя впала в летаргический сон, а медики поспешили с диагнозом. Позже, когда Катя пошла на поправку, она рассказала, что когда была во сне, ей приснился Вадим. И так отчетливо, как будто бы он был живой, и все происходило в реальности. Она излила ему всю свою тоску и любовь, сказала, как сильно хочет остаться с ним. На что Вадим мягко, но настойчиво сказал, что она должна жить ради сына, ради памяти о нем. И эта фраза стала толчком, который вернул ее к реальности. Об этом нашумевшем событии долго ходили слухи и даже писали в газетах. А главным героем статьи был пес по имени Гром, который так отчаянно бросился спасать свою хозяйку.
А жители деревни были настолько впечатлены этим поступком пса, что сбросились деньгами и купили ему современную специальную коляску для собак. И теперь он с гордым и умным видом грохочет ею по асфальту. Дорогие друзья, если вам понравилась история, обязательно оставьте комментарий и подпишитесь на канал. До свидания.